Почему ребенок постоянно кашляет без причины? Почему ребенок постоянно кашляет без причины? Подкашливания у детей наблюдаются довольно часто. Они могут быть симптомом воспалительного инфекционного заболевания и носить физиологический характер. Если самостоятельно выяснить причину не удается, нужно обратиться к врачу. Малыш кашляет. Разновидности кашля. От вида кашля зависит способ его лечения. В зависимости от его характеристик можно определить, симптомом какого заболевания он является. Различают сухой и влажный кашель. В первом случае он часто носит изнуряющий характер, после него не наступает облегчение. Влажный называют продуктивным. Его итогом становится отхождение мокроты. Кашель может возникать периодически, например, наблюдаться утром, ночью и носить постоянный характер. Если он длится более 3 недель, его называют затяжным. Когда кашель провоцирует пыль, шерсть животных, он считается аллергическим. В любом случае его задача – освободить дыхательные пути от чужеродных объектов, слизи, патогенных микроорганизмов, инородных тел. Причины постоянного кашля. Если ребенок часто кашляет, нужно понять, почему это происходит. Стоит обратить внимание на события, предшествующие приступу, на время его начала. Большое значение имеет, получается ли у ребенка откашливаться. Инородное тело, если в гортани крохи оказывается посторонний предмет, у него меняется голос, при дыхании слышится шум, начинается кашель. Он сухой и судорожный, словно малыш задыхается. Опасно, если инородное тело попадает в трахею. Это может привести к удушью ребенка, у него потемнеет кожа, слизистые, появится обильное слюнотечение. Обратите внимание, когда у малыша не получилось сразу откашляться, нужно звонить в скорую помощь. В это время родители должны попытаться сами аккуратно извлечь предмет. Мама осматривает горло, искривление носовой перегородки. При деформации носовой перегородки нарушается дыхание. Дети с такой проблемой склонны к простудным заболеваниям, сопровождающимся насморком, у них чаще диагностируются синуситы. В результате слизь скапливается в горле и провоцирует кашель. Ночью малыш начинает дышать ртом, горло и скопившиеся сопли высыхают, что вызывает новый приступ. Глистная инвазия. Паразиты могут заселиться в кишечник ребенка, но также способны задерживаться в дыхательных путях. Если у крохи наблюдается сухой кашель затяжного характера, подозревают заражение аскаридами, обитающими в легких, бронхах. Чтобы исключить или подтвердить предположение, нужно сдать кровь на анализ. Воспаление органов дыхания, вирусы и различные отравляющие вещества вызывают воспаление органов дыхания. При фарингите поражается глотка, краснеют дужки. У ребенка першит в горле, начинается сухой поверхностный кашель, ларингит связан с воспалением гортани. При этом наблюдается изменение голоса, малыш хрипит, сипит. Кашель становится лающим, танзелит диагностируют при воспалительном процессе в миндалинах. У крохи болит горло, глотание превращается в испытание, если болезнь затрагивает трахею, сухой кашель становится мучительным, продолжается. До 2-3 недель при бронхите возникает одышка. При этом кашель может быть как сухим, так и влажным. Аллергия, когда покашливание у ребенка начинается в доме, где есть животные, или весной с началом цветения растений, возможно, у него аллергия. Чтобы удостоверить в этом, нужно обратить внимание на наличие симптомов. Температура тела остается нормальной, кашель сухой, может быть лающим, беспокоит чаще ночью, он возникает в виде приступов и обычно носит затяжный характер, продолжается около 3 недель. У малыша начинается насморк, он постоянно чихает, его глаза слезятся. Аллергия. Нужно понять, почему ребенок постоянно кашляет. Без исключения аллергена устранить симптом не получится. Разрастание носовых миндалин. Кашель при аденоидите возникает, если миндалины воспаляются. При заболевании малыш храпит во время сна, говорит в нос, голос его становится глухим и тихим. Он часто держит рот открытым. Обратите внимание, в тяжелых случаях ребенок начинает кашлять все время, у него поднимается температура, появляется боль в носу и ушах, может пострадать слух. Нервное покашливание, когда ребенок кашляет периодически, и приступы можно связать с посещением новых мест или другими событиями, отличными от обычного времяпрепровождения, предполагают психосоматическую проблему. Нервное покашливание – это своего рода тик, вызывающий спазм мускулатуры. Отличительные признаки: ночью малыш спит хорошо, не пробуждается, подкашливание не усиливается, например, во время бега, может наоборот
Пропасть приступ не начинается у крохи, когда тот увлечен, занят интересным для него делом. Физиологические причины: если у ребенка наблюдается постоянное покашливание по утрам, скорее всего это объясняется физиологическими причинами. За ночь на задней стенке горла накапливается слизь. Чтобы избавиться от нее, малыш прокашливается. Подобное происходит, если подавиться во время еды, поперхнуться жидкостью. Кашель нужен, чтобы очистить дыхательные пути, в таком случае он не является признаком заболевания. Сердечная недостаточность. Постоянный кашель у ребенка может быть вызван сбоями в работе сердечно-сосудистой системы. В таком случае малыш будет вялым, выглядеть уставшим, его кожа станет бледной, появится одышка. Обычно такой кашель проявляется по ночам. Когда начинается приступ, у малыша заметно учащается сердцебиение. Другие причины: сухой приступообразный кашель, беспокоящий малыша во время сна, может стать сигналом о начале астмы. Дыхание крохи прерывается, начинается одышка. Обратите внимание, детские инфекционные заболевания, в частности корь-коклюш, также сопровождаются появлением кашля. Опасные симптомы. Если ребенок начинает непрерывно кашлять, при этом появляются следующие симптомы, нужно немедленно обратиться к врачу. Малыш задыхается. Появляется одышка, кожа вокруг рта и носа становится бледной, приобретает синий оттенок, поднимается температура тела, на коже. Заметно сыпь. Кашель носит затяжной характер, продолжается более 3 недель, дыхание становится шумным, меняется голос, появляется осиплость. Чем меньше ребенок, тем быстрее у него развиваются инфекционные и воспалительные процессы. Лечить малыша должен только врач. Самостоятельное назначение лекарств и увлечение народной медициной могут навредить здоровью крохи. Малыш на осмотре. Диагностика. Причину постоянного кашля у ребенка установит педиатр на осмотре. Врачу потребуется увидеть горло ребенка, послушать его легкие и бронхи. Для постановки диагноза лучше предоставить как можно больше информации: поднималась ли температура у малыша, какой характер носит кашель, когда появляется. Чтобы исключить пневмонию, назначают рентген. Если кашель связан с воспалением лор-органов, например, аденоидитом, часто наблюдаемым у детей, рекомендуют консультацию отоларинголога. Как исключить хронический кашель? Своевременное лечение поможет избежать хронического кашля. Терапия должна быть направлена не на устранение симптома, а на борьбу с основной проблемой. Так, если у малыша кашель возникает на нервной почве, потребуется разобраться, что так волнует кроху, что вызывает сильный спазм. Такому малышу требуется спокойная обстановка, постоянное внимание. Как облегчить состояние крохи? Снять приступ кашля у ребенка помогут рекомендации: дать малышу попить подойдет любая жидкость, желательно теплая, поднять изголовье. Кровати. Если крохе больше 2 лет, положить повыше подушку. Можно перевернуть его на бок, если он спит на спине. Так улучшится отток слизи, провоцирующий кашель. Включить увлажнитель. Действие можно заменить посещением ванны. Необходимо открыть горячую воду и прикрыть дверь, подышать физраствором через небулайзер, закапать в нос любой солевой раствор. Ребенок должен находиться в проветриваемом помещении, нельзя курить рядом с ним, табачный дым не только вызывает кашель, но и отравляет организм. Влажная уборка поможет избавиться от пыли. Если кроха склонен к аллергическим реакциям, не стоит заводить домашних животных, придется с осторожностью посещать парки с цветущими растениями. Причины постоянного подкашливания. Когда ребенок начинает постоянно подкашливать, детский доктор Комаровский советует обратить внимание на поведение крохи. Если он хорошо себя чувствует, активен, аппетит его не страдает, то, скорее всего, у него конфликт со средой, в которой он находится. Возможно, у него появилась новая игрушка или мама сменила стиральный порошок. Если у ребенка нет температуры и его состояние не ухудшается, с ним обязательно нужно гулять. Малыш на прогулке. Задача кашля – освободить дыхательные пути, на которые действуют бактерии, вирусы или аллергены. Когда малыш не болеет, дыхание его не нарушено, температура тела в норме, кожа и слизистые обычного цвета, нужно разбираться с обстановкой. Обратите внимание, необходимо следить за влажностью и температурой в комнате, заботиться о здоровом питании крохи и обильно его поить. Если появляются тревожные симптомы, требуется обратиться к врачу. Покашливать ребенок начинает не только при простуде и аллергии.
Симптом может выявляться лишь по утрам, когда малыш освобождает горло от излишков слизи или возникать как реакция на нервное перевозбуждение. Физиологический кашель лечить не нужно, не стоит мешать ему выполнять оздоровительную функцию, нервный требует избегать стрессов и различных расстройств. При наблюдении опасных симптомов нужно вызвать врача или скорую. Во время болезни только доктор скажет, что делать, чтобы облегчить состояние малыша и нормализовать его состояние. Видео.